Есть в голосе моем звучание металла. Я в жизнь вошел тяжелым и прямым. Не все умрет, не все войдет в каталог, но только пусть под именем моим потомок различит в архивном хламе кусок горячей, верной нам земли, где мы прошли с обугленными ртами и мужество, как знамя пронесли. Мы жгли костры и вспять пускали реки. Нам не хватало неба и воды. Упрямой жизни в каждом человеке железом обозначены следы. Так в нас запали прошлого приметы. А как любили мы, спросите жен. Пройдут века, и вам солгут портреты, где нашей жизни ход изображен. Мы были высоки, русоволосы. Вы в книгах прочитаете, как миф, о людях, что ушли, недолюбив, недокурив последние папиросы. Когда б не бой, не вечное искание крутых путей к последней высоте, мы б сохранились в бронзовых вояниях, в столбцах газет, в набросках на холсте. Но время шло, меняли реки русла, и жили мы, не тратя лишних слов, что к вам прийти лишь в пересказах устных, да в серой прозе наших дневников. Мы брали пламя голыми руками, грудь раскрывали ветру, из ковша тянули воду полными глотками и в женщину влюблялись не спеша, и шли вперед, и падали, и ели в обмотках грубых ноги волоча. Мы видели, как женщины глядели на нашего шального трубача, а тот трубил, мир ни во что не ставя. Ремень сползал с покатого плеча, он тоже дома женщину оставил, не оглянувшись даже сгоряча. Был камень тверд, уступы каменисты, почти со всех сторон окружены, глядели вверх, и небо было чисто, как светлый лоб оставленной жены. Так я пишу, пусть неточны слова, и слог тяжел, и выражения грубы. О нас прошла всесветная молва, нам жажда зноем опалила губы. Мир, как окно для воздуха, распахнут. Он нами пройден, пройден до конца. И хорошо, что руки наши пахнут угрюмой песней верного свинца. И как бы не давили память годы, нас не забудут потому вовек, что всей планете, делая погоду, мы в плоть одели слово «человек». Yeah.
скажет нам война пора, отложим недописанные книги, махнем, прощайте гулким стенам институтов и поспешим по взбудораженным дорогам, сменив слегка потрепанную кепку на шлем бойца, на кожанку пилота и на бескозырку моряка. Новый чемодан длиной полметра, кружка, ложка, ножик, котелок. Я заранее припас все это, чтоб явиться по повестке в срок. Как я ждал ее, и, наконец-то, вот она, желанная, в руках. Пролетело, отшумело детство. В школах, в пионерских лагерях молодость за все родное биться повела ребят в огонь и дым, и спешу я присоединиться к возмужавшим сверстникам моим. Все с утра идет чередой обычной, будничный осенний день столичный, славный день упорного труда, шум троллейбусов, звонки трамваев, зов гудков доносится с окраин, торопливы толпы, как всегда. Но сегодня и прохожим в лица, и на здание родной столицы с чувствами особыми гляжу, а бойцов дарю улыбкой братской. Я последний раз в одежде штатской под военным небом прохожу. Ухожу. Вернусь ли я, не знаю. Встречу ли вновь когда-нибудь тебя? Ухожу туда, где умирают, молча ненавидя и любя. Ухожу, будь верной в дни тревоги. Но чего ж еще тебе скажу? Нелегки солдатские дороги. Вот и все, родная. Ухожу. Thank you.
Хвачу в жару, и вмиг жара пройдет. В моем вине летучий вихрь огня, хвачу в мороз, пот прошивет меня. В моем вине рассветная заря, хвачу с устатку, снова молод я. Так много троп и много так дорог, утрат и непредвиденных тревог. Но что метель и смертное темно тому, кто пьет солдатское вино. Ну что, солдат, бери гранаты, тяни латунное кольцо. По фронту хлещут автоматы, песок и снег летят в лицо. Умри, но стой! Назад ни шагу! Ты эту землю не отдашь. Здесь ценят стойкость и отвагу. Здесь штык нужней, чем карандаш. Когда к ногам подходит стужа пыткой, в глазах блеснет морозное стекло, как будто вместе с посланной открыткой ты отослал последнее тепло. А между тем все жизненно и просто, и в память входит славой на века тяжелых танков каменная поступь и острый блеск холодного штыка. Дрожит оглохшая земля,
какая сила ручьи и рощи и поля перемесила. И вот к победе прямиком за ротой рота, то по-пластунски, то бегом пошла пехота. Если я на поле ратном, испустив предсмертный стон, упаду в огне закатном, вражьей пулею сражен, если ворон, словно в песне, надо мною круг сомкнет, я хочу, чтоб мой ровесник через труп шагнул вперед. Пусть ускорит он походку среди выжженной травы, пропотевшую пилотку не снимая с головы. Застигнутый последней метой и не успев всего допеть, благословлю я эту землю, когда придется умереть. Благословлю ее за воздух, дыша которым был я смел, за светлых рек живую воду, где телом и душой свежел. Благословлю земли просторы, где жил я здесь в наш светлый век, любил ее моря и горы, как мог любить лишь человек. До ноготков любимые, знакомые руки сжимая, повторю еще раз на прощание. Милая, я вернусь, я должен вернуться, но если случится такое, что не видать мне больше суровой родной страны, одна к тебе просьба, подруга, сердце свое простое, отдай ты честному парню, вернувшемуся с войны. Thank you.
Я уехал в дальние края. У меня в смертельном медальоне значится фамилия твоя. Мы с тобой не можем быть не вместе. Нам нельзя раздельно умереть. Если ты прочтешь дурные вести, не печалься, даром слез не трать. Буду я вертким летучим, пусть в боях я буду невредим, пусть всегда я буду самым лучшим. Я хотел при жизни быть таким. Пусть же не проходят между нами черный ветер северной реки, что несется мертвыми полями, шевеля пустые позвонки. Будешь видеть, как на дне колодца образ мой все чище и новей. Будешь верить, он еще вернется, постучится у моих дверей, и как будто не было разлуки, я зайду в твой опустевший дом. Ты узнаешь, ты протянешь руки и поймешь, что врозь мы не умрем. От того ли, что осыпалась калина и зашла истомою медовой, или от громкой муки соловьиной переполнился печалью взор твой вдовий? Осыпалась белая калина, умирала под колесами орудий, словно свадьбу злую пировали ненавистью вздыбленные люди. Плакали, ругались, умирали, не простясь с умершими, живые шли в закат, залитый теплой кровью. Не тогда ли ты слышала впервые в соловьиной песне муку вдовью, убаюков маленького сына? Наливалась горькая калина. Хорошо, что жен своих в печали никогда нам не дано увидеть. Им, как дом, любовь мы поручали, уходя всем сердцем ненавидеть. Все пути для нас на белом свете в радость встречи или в темень смерти. Нам не дано спокойно сгнить в могиле, лежать на вытяжку и приоткрыв гробы. Мы слышим гром предутренней пальбы, призыв охрипшей полковой трубы. С больших дорог, которыми ходили, мы все уставы знаем наизусть, что гибель нам, мы даже смерти выше. В могилах мы построились в отряд и ждем приказа нового. И пусть не думают, что мертвые не слышат, когда о них потомки говорят. Лежать осталось в темноте.
Дорогою дальней закрыты ворота, задвинуты ставни, молчат переулки, ворочаясь глуши, средь пышных сугробов и снежных подушек, а в небе, где выгнуты лунные скулы, меняются звездные караулы, им дорог покой этой ночи унылой. И строже их стража над братской могилой, где старые клёны стоят полукругом, где спят партизаны, обнявши друг друга, как будто умершие могут согреться. Растут красноцветы из каждого сердца и вьются под снегом, огнем полыхая. Так жизнь партизан полыхала лихая, клубилась метелью, ветрами дышала, но спят партизаны, им вечности мало. Пилотку сняв, глядит, как стынет горушка пепла и земли, село в железной паутине, а в синем небе журавли, а в сердце. Разве в сердце глянешь, как в ключ прозрачный у села молчат потупившись селяне, где хата некогда была, теперь лишь едкий дым под небом ползет, грызет стволы ракит, а сердце полно
лютым гневом, а в синем небе ястребки. Ветер вскинул пыль повыше, и немного погодя, вдруг ударили о крышу две дробиночки дождя, и, качая подорожник, заставляя травы лечь, облажной осенний дождик начинает землю сечь. Выйдет позднюю порою вновь крестьянка на крыльцо от дождя, платком закроет моложавое лицо, дым осядет полновесный, лисья ринутся во тьму, и опять подступит песня близко к сердцу моему. Повсюду знаю, но если посудить да разобраться, нелегко, товарищи, тому, кто боролся на земле за братство,
под землей остаться одному. Дождями омытые тропы, деревья, шумящие гневно, листвы, облетающий ропот, и залпы всеночно, вседневно, фашистские орды лютуя, пусть метят кровавую метой лесные сиренья вчистую, расплатимся мы и за это. Мы в битвах всеночных, вседневных, чем дальше, тем тверже, упрямей. Не видеть им родину гневных, Россию в позоре и сраме. Мечтатель, фантазер, лентяй, завистник, что? Пули в каску безопасней капель? И всадники проносятся со свистом вертящихся пропеллерами сабель. Я раньше думал, лейтенант звучит на лейтенант. И зная топографию, он топает по гравию. Война ж совсем не фейерверк, а просто трудная работа, когда черна от пота вверх скользит по пахоте пехота марш, и глина в чавкающем топоте до мозга костей промерзших ног наворачивается на чоботы весом хлеба в месячный паёк. На бойцах и пуговицы вроде чешуи тяжелых орденов. Не до ордена была бы родина с ежедневными Бородино. Yeah.
во тьме зелено-голубой, над разъяренным океаном отгромыхал короткий бой, осколком легкие пробиты. Но в синем мраке глубины глаза матросские открыты и прямо вверх устремлены. Как будто в мертвенном покое, тоской суровую томим, он помнит о коротком бое, жалея, что расстался с ним. Друзья, бойцы, люблю я вас. Нет вас, но свет ваш не погас. Отчизне жить и жизни быть всегда, везде, светить звезде над вами здесь. Взовьется песнь, а с ней красна. Придет весна, придет лучась в счастливый час. Друзья, бойцы, люблю я вас. Нет вас, но свет ваш не погас. Мы тоскуем и скорбим, слезы льем от боли. Черный ворон, черный дым, выжженное поле, а за гарью, словно снег, ландыши без края. Рухнул наземь человек, приняла родная. Беспокойная мечта не сдержать живую, землю милую уста мертвые целуют, и уходит тишина. Ветер бьет крылатый, белых ландышей волна плещет над солдатом. Они помнят новые, а жизнь все не новые.
как тепла и мягка и плотна. А когда на врага я бросаюсь, превращается в крылья она. Пусть войною ее опалила, в ней прошел я сквозь море огня. Мне отчизна шинель подарила, окрылила, как сына, меня. Возле хаты твоей сосновой, в серых скатках, в ремнях солдаты, повстречай ты их добрым словом и попочуй их, чем богато. Сыновья, дорогая мама, покидают, идя на запад, рощи, полные птичьим гамом, знойных пасек медвяный запах и поля золотою рожью, сеном пахнущие навесы, травы, полные влажной дрожи, нецелованную невесту. Может, в яростный час атаки, успокоенный пулей вражьей, ни один из них мертвым ляжет у окопов на буераке. Ты закроем глаза и мятой щедро выстели им могилы и поплачь, как над сыном малым, раннюю майскую, синеватой. Thank you.
Орденами всех созвездий ночь бойца награждена. Голосок на левом фланге, то ли девушка поет, то ли лермонтовский ангел продолжает свой полет. Вслед за песней выстрел треснет, звук оборванной струны. Это выстрелят по песне. Стой, с немецкой стороны. Голосок на левом фланге оборвется, смолкнет вдруг, будто лермонтовский ангел душу выронит из рук. Портянки сохнут над трубой. Вся в инее стена. И к печке прислонясь спиной, спит стоя старшина. Шепчу: товарищ, ты бы лег и отдохнул, солдат. Ты накормил, как только мог, вернувшихся назад. Ты не поверил нам, ну что ж, в том нет большой беды. Метет метель, и не найдешь на небе ни звезды. Твоей заботе нет цены. Ляг между нами, брат, они снежком занесены. И не придут назад. Идем вдвоем на фронт путем дорогой усталые. Мы месим талый снег, а по краям осевшие сугробы напоминают о весне. Апрельского невыцветшего неба. Над нами голубая глубина, и, кажется, она могла вполне бы залить всю землю. Впереди война. Thank you.
пришел и рухнул, словно камень, без сновидений и без снов. Пока багряными лучами не вспыхнули зубцы лесов, пока весь новая тревога не прогремела надо мной, дорога, дымная дорога, из боя в бой, из боя в бой. Да будет веселым день нашей победы. Мы снова сойдемся в круг, друг налево и друг направо, и прямо напротив друг, когда этот час неизбежный настанет. Я встану, подняв стакан. Не все здесь с нами. Одни убиты, лечат других от ран. И я от имени всех живущих и тех, кто погиб в бою, в слове простом и взволнованном слове прославлю страну мою. Что я скажу? Как сумею найти я лучшие в мире слова? Я даже не крикну, а тихо скажу вам: да здравствует наш Москва! В окна посмотрим, увидим, снова звезды горят на Кремле. Весна начинается, пахнет весной по всей молодой земле. Вот они школы, где мы учились, сквер, куда шли гулять, вокзалы, с которых нас провожали, зовут нас теперь встречать. А если мне суждено в сражении погибнуть до этого дня, тогда ты поднимись со стаканом и это скажи за меня. Сделай все, что я не успею сделать в моей стране, а любимую пусть никто не целует, пусть помнит она обо мне. Yeah.
письмо к Богу, найдено в кармане погибшего советского солдата. Послушай, Бог еще ни разу в жизни с тобой не говорил я, но сегодня мне хочется приветствовать тебя. Ты знаешь, с детских лет мне говорили, что нет тебя, и я дурак. Поверил. И вот сегодня ночью я смотрел из кратера, что выдала граната, на небо звездное, что было надо мной, и понял вдруг, ты на меня глядишь. Мне было хорошо. Легко с тобой. Не знаю, Боже, дашь ли ты мне руку, ведь, как ты знаешь, битва будет злая, и, может, скоро уж к тебе я постучусь. А кроме этого, мне нечего сказать. Вот только, что я рад, что я тебя узнал. Хоть до сих пор тебе я не был другом. Позволишь мне войти, когда приду? Прощай, мой Бог. Иду. И вряд ли уже вернусь. Как странно мне и весело, и смерти я не боюсь. Горит огонь великих пятилетий, а ветер времени, бунтуя и гремя, червоным знаком будущее метит и катит волны нашего огня. То наша кровь поет, не умолкая, шумя по всем артериям земным, мы даже в крематориях сгорая, каким-то грозным пламенем горим, и в громе труд придет наш день вчерашний, трудолюбив, спокоен и жесток, когда мы строили сторожевые башни с бойницами на запад и восток. В легендах лет мы будем незабвенны. На трупах наших умерших бойцов мы воздвигали мраморные стены своих высоких солнечных дворцов. День ото дня наш путь был неустанней, от наших ног дороги горячи, наш гордый прах скрепил фундамент зданий, и кровью набухали кирпичи, и мир восстал по новую над сушей и над водой, где крепкий парус крут, такой зеленый, радостный, певучий, он льется в наши умершие души. И мертвым нам он отдает салют в тени знамен, нахохленных, как птицы, лежит боец
смежив свои глаза, которых, может быть, еще дымится и чуть заметно движется гроза. Он спит, и времени текут потоки, и в напряженной снится тишине, что ты, мой друг, услышишь эти строки, как лучший дар, как память обо мне.